Расскажу про дымоход. Дымоход для топки Meta Optima SHA. С шибером, значит, она встроена. Про саму топку видео снимал отдельно. Перекрытие первого этажа дымоход проходит в шахте из пеноблоков. Про то, что топку отделал отделкой из пеноблоков, тоже рассказывал. Шахта является как бы ее продолжением конвекционного короба. Потом идет вдоль потолка под углом вот таким вот. Сделан такой экран, он выполнен из плоского шифера, он же асбестовый, можно сказать, лист, потом профиль металлический для ГКЛ, потом слой ГКЛ, а там опять профиль, и уже потом идут стропила, крыши и прочие сгораемые материалы. Вот он идет на таких вот подвесах вдоль потолка, вдоль вот этого экрана, затем доходит до самодельного сэндвича поверх сэндвич трубы. То есть там внутри сэндвич труба фабричная от дымохода, а снаружи в качестве потолочного проходного узла собран еще дополнительно вот такой вот сэндвич. Сэндвич, если считать изнутри, слоями идет так. Идет фольга сначала алюминиевая, потом опять же этот плоский шифер 50 мм стекловатый, которая не разрушается от нагрева, огнестойкой специально, потом опять плоский шифер. Начинается, получается, этот проходной узел здесь и идет практически до самой кровли. Там небольшое расстояние между кровлей и самим этим проходным узлом противопожарной пеной розовой запенено. Ну и выходит дальше через мастер-флеш, через кровлю вот этот вот дымоход. Дымоход вот здесь вот этот вот участок относительно холодный, выполнена из более дешевой трубы производства дымок, она потоньше, подешевле. Ближе к топке идет более толстые теплодаровские элементы. Вот там более толстая стенка, пришлось развальцовывать, чтобы один ставить другой, они немножко несовместимы. Диаметр дымохода 200 мм, цена получилась весьма значительная, всего вот этого вот под 80 тысяч. Это при том, что не использовались ни фабричные потолочные проходные узлы, не всевозможные мини-риты и прочие специальные материалы. То есть материалы использованы максимально дешевые. Есть какая мысль по поводу доработки вот этого всего? Вот отсюда до сюда дугой закрепить оцинковку, лист, сделать подобие короба вокруг дымохода. И затем горячий воздух, а здесь нормально так тепло при протопке, горячий воздух пустить вот через этот вот проем над дверью, туда пустить в соседнее помещение, которое жилое. Это вот съемка ведется в помещении техническом. Ну и вторая идея, пустить вокруг вот этого дымохода из нержавеющей трубы змеевичок и собирать тепло. Но удастся ли собрать заметное количество тепла, весьма сомнительно. Вот поэтому не уверен, есть ли смысл во всех этих затратах. Ну еще, поскольку оно вот железное, на железном профиле, я его, может быть, заземлю на всякий пожарный. Уж не знаю даже зачем, вдруг молния ударит. Ну а так, в случае прогорания, по идее, между, собственно, трубой и сгораемыми материалами, тут расстояние значительное, плюс вот эти вот дополнительные экраны. Фольга достаточно толстая, она алюминиевая, не какая-нибудь полимерная.